Сейчас я бы хотел рассказать о одной бизнес-идее. Это сбор шишек. То есть вот такие шишки собираются очень просто. Но сейчас, конечно, они на продажу вообще не подходят. Это чисто для себя. Но если когда они маленькие, то их можно собирать на заказ. На Авито очень много объявлений. Типа в сезон там принимает, по-моему, килограмм шишек за 100 рублей. Кто-то больше, кто-то меньше. Когда уже не сезон, сейчас видел и по 40 рублей, и по 50. То есть все меньше и меньше. Но сейчас уже не сезон, они маленькие. Ой, точнее большие. Вот, вот такие шишки. На сироп сделаю. Чисто для себя. Весь процесс изготовления покажу, когда буду дома. Сейчас мне здесь... А вода уже съедают. Ой, блин, ай. Я потому что оделся как турист. В лес вообще не собирались, но заехали мимо, можно так сказать. Желательно собирать их, чтобы подальше от населенных пунктов, от дорог и всего такого остального. Здесь проселочная дорога есть, но по ней очень редко ездят. Первое видео на моем канале будет. Начну с него. В общем, сбор шишек. В следующем году хочу прям весь процесс показать и как продать и все остальное. То есть в этом году очень сам заинтересовался этим вопросом. И, в общем, наблюдал, как они растут. Они маленькие весной. Но не было времени вообще собирать. А тем более заявляться, как бы, чтобы на закупку, не на закупку, на сбор шишек. Там же сколько-то, от скольки-то килограмм до скольки-то. То есть, если надо будет договориться с человеком, например, он будет сдать 100 килограмм. А мне вообще некогда было в этом году. Но в следующем году обязательно это будем делать. Это очень интересная бизнес-идея. Либо попробовать вообще тоже сделать сбор. То есть собирать... Ай! А вода кусается. Сбор у населения шишек. То есть собирать и продавать их уже в Москву. То есть попробую так. В общем, подписываться на канал, естественно, я никого не прошу, потому что это первое видео, как я уже говорил. Комментарии, ну не знаю, на вашем усмотрении. Если вы увидели это видео, ну поставьте лайк, не знаю, поддержите меня, что ли. Если есть желание, нет, ну как хотите. В общем, ладно, меня комары съедают, я вода. В общем, я еще дособираю, а дома покажу весь процесс. Вот, но еще не прощаемся. Переместимся сейчас домой. Ну, в общем, смотрите, переместились мы домой. Здесь вот этих шишек где-то на 700 грамм. Я еще не собирал, но это заморожу, скорее всего, остальные. А эти 700 на 700 грамм. Так, получается 1 к 1. 700 грамм шишек, 700 грамм сахара. Вот эти штучки надо будет отрезать. То есть они как бы ни к чему. То есть заодно чистим эту штуку. Сюда все перемешиваем 1 к 1, в общем, делаем. Потом оставляем все это в банку и до осени, в общем, на 2-3 месяца на солнечную сторону. Прям в банке оставим. Ну а пока чищу, можно, если кому интересно. Хочу, в общем, свой канал. Я очень давно хотел свой YouTube канал завести. Завести-то завел, но вести его не стал. Сейчас вот очень это прям тема, идея, не знаю. Ну, охота просто. Не знаю почему. Я посмотрел тут на YouTube тоже несколько роликов. Точнее, даже не роликов, а сами блогеров, ну, их роликов. Ролики. Есть такой блогер, его канал Александр, называется «Приключения Шурика». Вот он много рассказывает бизнес-идей. Мне тоже это прям так зацепило и понравилось. Я тоже хочу этим заняться. То есть
по своей сути я-то давно уже, ну, постоянно какие-то бизнесы, не бизнесы. Интересно, короче, мне это. Но много чего не получалось. Точнее, делал, старался, но в итоге не получилось, что-то как-то не пошло. Я вроде завязывал с чем-то. Вот, а сейчас хочу YouTube канал вести. Ну и плюс будет как мотивация записывать видосы. Чтобы записывать видосы, нужно что-то делать. Не просто на работу ходить. Поэтому вот хочу всякие бизнес-идеи проверять. Ну, как, сильные бизнес-идеи я не смогу проверить. А вот те, которые, можно сказать, из, грубо говоря, из говна палок делать и продавать. Вот на этом хочу попробовать. Из того, что, например, в лесу растет, да, ну, шишки. Они, ну, сезонные, конечно, штука. Но деньги делают на этом, правильно? В шампунях везде эти шишки. Конечно, их мельчат, дробят. Единственный, конечно, минус их, и пока я в этом не разобрался, как их доставлять. То есть вот я собрал, она зеленая. А если даже заморозить, она будет уже черная. Ну не черная, темная. Вот, а если их не замораживать, а просто оставить, то она через где-то 3 дня просто внутри будет гнилая. Поэтому такие дела. Пока не разобрался, ну, разберемся. Это про шишки. А вообще канал будет про различные виды бизнеса. Того же Шурика много всяких бизнес-идей. Много бегло рассказал. Хочу попробовать все это дело повторить и видео записать. Более как-то подробнее, что ли. То есть как мы там, например, мучу собирать, как ее собирать. Вот это показал бы. Пока начну, в общем, с этого. Потом посмотрим, куда дорога выведет. То есть не всегда же как бы в лес можно съездить. Я же на деревне живу. Сам, конечно, из деревни, но в деревню ездить каждый раз не смогу, к сожалению. И бизнес. Вот Шурик этот. А как в деревне живет, там полно делает и все остальное. У него своя мастерская. Поэтому так, фигню, конечно, я делаю. Хочу сейчас сначала сюда переложить, потом обратно. Ну ладно. Так, у него мастерская своя, вот он и показывается. Я тоже собираюсь показывать свои начинания, так сказать. Вот, например, в дальнейшем хочу, точнее, в дальнейшем, в скором будущем, очень хочется выйти на Озон. То есть сейчас я как сам занятый, буду там какие-то товары продавать. Какие, ну, покажу в процессе. Если у меня отпуск будет, что-то нужно будет заготовить. Заготовить все это, упаковать, подготовить, приготовить. В общем, если интересно, смотрите. Ну, вряд ли, конечно, интересно будет. Тем более, новый канал. Непонятно какой. Даже название. Ну, не суть. В общем, это я для себя. Ну, кто посмотрит, тот посмотрит. Я и делаю вот штуковину. Название сиропчик. Вообще в первый раз. Почему вот такая штуковина получилась? Вот она уже как бы отрезала, она уже не белая. Хотя вот недавно белая была. Если видно, это. Возьмем ложку. Таких видео, конечно, много. Как сироп делать. Что шишками вообще делать. Это понятно, я как бы не новый. Я сам первый раз хочу попробовать.
суть-то не в этом. Хотел просто как первое видео сделать и поговорить. Может, какие-то единомышленники будут что-нибудь вместе придумаем. Не только обязательно вот, что в деревне и все такое. Вообще, сама суть бизнеса. Бизнес каких-то новых идей. Мне интересно. Ну, даже купи-продай. Это что же бизнес, правильно? Раньше торгами по банкротству занимался какое-то время. Ну, как бы, не на профессиональном, на любительском уровне, так сказать. Так, я, наверное, сейчас насыплю так, что... Ну, это потрамбуем еще. Можно сказать, на любительском уровне все это дело. И дальше как-то не особо пошло у меня. Так. Но было интересно. Опыт, конечно, есть. До сих пор, например, бетономешалка. Есть такая у меня работает. С одного завода забрал. Открутился, бетономешалка стояла. Мне нужна была. Гараж не построили. Считайте, сколько там? 8 кубов. Бетон сами навесили, сами сделали по выходным где-то за месяц. Так, что-то у меня не есть нифига. В общем, банк туда побольше надо брать. Но у меня как-то какая была. Поэтому. Так, еще сюда, хотя может и все есть. В общем. Как говорится, на ютубе конкуренция большая. Ну, где же не бывать и конкуренции. Будем пробовать. Вряд ли кто до этого момента смотрел, но если смотрел, спасибо вам. Потому что ничего интересного по факту у меня здесь пока на канале нет. Ну, вдруг вы посмотрите там через год, через 2, через 3, через 5. Может, что интересно. Надеюсь, что не заброшу я эту идею, как у меня обычно бывает. И как вот результата добился, и все, и самому уже неинтересно стало. С ютубом я очень давно это все уже оттягиваю, все охотно. Какое-то видео даже записывал, но, естественно, своего нету здесь, значит, я его убрал. Я его не выложу. Фигня какая-то была. Ну, как не суть. Как говорится, если у вас нету 1000 подписчиков, меньше 1000, можно канал хотя бы менять. Люди поймут. Если много, то уже вряд ли. Так, поместится что ли мне это или нет? В общем, по поводу шишек, идея такая, на мой взгляд, прикольная. Попробовать ее. То есть вот такие шишки примерно на варенье идут. Маленькие. Даже не такие, сейчас покажу. Уже нашел. Это сейчас уже июнь. Конец июня. Конец июня, ну вот такие шишки должны быть. Вот такие, так. Фокус. Нет у меня никакого фокуса. В общем, я на телефон снимаю. Прям такие шишки. Это на варенье. А у меня вот такие сейчас. То есть, соответственно, сами понимаете. Уже очень большие, поэтому они... Так. Ну, сюда положу. Так. Еще как бы... В
принципе, что я хотел бы для себя, можно сказать, обозначить. В общем, несколько блогеров есть, которым я бы хотел съездить, например, и с ними интервью какое-то сделать. Потому что один из них вообще редко снимает, второй вообще недалеко от меня живет. Ну, работает в Москве, на вахте ездит. А он у меня называется Серега из Мордовии. Вот. Его еще Эдвард Билл вообще, так сказать, прославил. Вот. Вот и него хотел заехать. Он, конечно, иногда снимает. Но вообще интересно, как у него жизнь сложилась. Что произошло после того, как он стал вести канал на ютубе. Так. Ну, это дальше. Дальше. Все это на канале будет. Надеюсь, с интервью и все остальное. Если вам интересно, конечно, подписывайтесь. Не пропускайте. Не пропустите. Вот, в общем, такая штуковина получилась. То есть 1 к 1. 700 грамм сахара, 700 грамм шишек. Это все оставится на солнечную сторону. То есть, если у вас где окно стоит, на солнечную сторону, прямо на подоконник. Не закрывая ничего. И так это все стоит 2,5 месяца. Ну, периодически покручивайте, чтобы солнце везде поступало. Потом это все процедится. И все, сиропчик готов. Его по чайной ложке утром и вечером в чай. Конечно, кто сладкое. Можно то же самое на меде сделать. Кто сахар не ест. Может, мед есть. То есть кому как. У меня мед сейчас нет. Конечно, примерно можно было показать еще на меде. Пока это только начало. Но будем говорить все про бизнес. Не про заготовки на зиму. Ну, в общем, полезная штука. Все. Всем пока.